любишь гулять один, поэтому торжества тебе в одиночестве, вот ты стремишься к свободе в одиночестве, в блаженном одиночестве, в сокровенном одиночестве. Это венец свободы, благодати, когда максимально растворен до абсолюта, до пустоты. Соответственно, обладаешь свободным абсолютным чувством. Вот, и этим ощущением легкости, красоты, великолепия. Это дивное, замечательное состояние. Желаю тебе в этой жизни прийти к нему, и чтобы оно было эталонным, как венец блаженства. Это свободное, легкое, блаженнейшее состояние благодати, всевозможности, свободы, свободного чувства, внимания.